Когда их командиры начали убегать где-то часов в 11 вечера, убежало вышестоящее их руководство и те средние, которые остались, и, ну, скажем так, подчиненные, которые смотрели за камерой, они в замешательстве начали кто спасать себя, кто-то убегать, кто-то переодеваться в гражданское. И каким-то образом открыли одну камеру, дальше автоматически пооткрывали друг друга все. И ну, таким способом освободились. Вышли во двор, Значит, ополченцы э, начали э, арестованные, э, сгруппировались в свое какое-то общество и убежали в город. Значит, другие, э, э, ну, по интересам, скажем так, группы. Кто-то пробивался на Краматорск, кто-то в нашу сторону. Я воспользовался брошенной скорой помощью, заправил ее там в гараже с бочек, который бензин был. И дождавшись рассвета, чтобы избежать бомбежки и это пробился на блокпост комбикормовый завод. Вечером в 11 часов они формировали колонну из гражданских отнятых машин, плюс у них там были какие-то свои газели, было три танка, два града, одну БМ-21 и, ну скажем так, словно известная но, на которую таскают КАМАЗом на прицепе. Значит, я открыл не разговор, то есть они бегали туда-сюда, собирали имущество, вытянули жесткий диск компьютера, на котором хранилась информация с расстрелами и с другой ну, бумагами, протоколами, то есть они вырвали из этого компьютера жесткий диск и э, уехали. Внешне это наблюдалось как выдвижение на спецоперацию, но на самом деле, то есть они бегали несколько раз каждый, возвращался, тот вещи забыл, тот еще что-то забыл. И э, колонна ну, в течение часа она, она не могла выдвинуться э, ну, с расположения город-дела. Они не знают, что делать. То есть еще... Ну, до этого момента они четко знали, что то, что у нас белое, это у них черное. Вот. Теперь они не знают, сомневаются. То есть они теперь недовольны. Их силой сгоняли в ополчение. Кого-то под страхом смерти, кого-то под страхом расправы. Ловили на улицах. Сначала в этот штрафной батальон, а потом заставляли писать заявление, чтобы они добровольно пришли в ополчение защищать так называемую Донецкую Народную Республику. В следственном изоляторе Находилось от 32 до 54 человек, в зависимости от ситуации, кого-то переводили, кого-то уводили. Значит, в следственном изоляторе кормили два раза в день, утром и вечером. Условия более-менее нормальные, то есть был умывальник, туалет, свет включали-выключали. Ночью водили на допросы.